Всем привет, вы на канале Клевер. Сегодня мы поговорим о такой вещи, как настроить встроенный микрофон в веб-камеру. Вот, именно таким должным образом, чтобы запись голоса была лучше, нежели вы будете просто записывать стандартным макаром с веб-камеры микрофон. Это качество не очень, сами понимаете, но в принципе я вам покажу, как сделать так, чтобы ваш обычный микрофон с веб-камеры звучал очень хорошо. Поэтому погнали. Сейчас я вам показываю, как настроить OBS в плане звука, если вы захватываете с микрофона от веб-камеры. Ничего сложного. Для начала вам надо скачать FabFilter. Вот, FabFilter версия 2020.06.11. Я думаю, в Яндексе вы разберетесь, как найти это. Следующее, что от нас требуется. Вот мой голос. Заходим в фильтры. Появляется такое окно. Смотрите мои настройки. Так, здесь уровень спектра. Вообще, надо было поставить бы 33. И я уверен, что это сработает. Хорошо. Так, это будет отлично. Я даже не дохожу до 10 Гц. Понимаете, все срабатывает настолько, чтобы правильно все работало. Хорошо, дальше. Пропускной уровень шума. Здесь вот такие настройки. Это именно у меня. Длительность атаки 1 миллисекунда. Здесь задержки можно поставить 150. А длительность затухания можно поставить 100. Но я оставляю так, как оно есть. Не лезу. Следующие идут VST плагины, которые мы установили от FabFilter. Это эквалайзер. Здесь мои настройки для вокала, для голоса. Смотрите, как это происходит. Шум идет. Но шум подавляется вот этим плагином, который находится в самом конце. Шумоподавление. При этом мой голос никуда не теряется. Все срезано именно правильно, так как высоких частот мне не хватало, низких частот мне не хватало, потому что они добавляли бубнение, неинтересность. Поехали дальше. Здесь деэссор. Что такое деэссор? Деэссор, он поглощает буквы S, S. Вот. Он их сжимает, чтобы не было вот этого резонанса, чтобы они не резали. Тоже режет. Вот. Видите, как он режет? Чтобы они не резали по ушам. Хорошо. Дальше я потрогал range. Здесь все настройки можете повторить. Это не столь важно. Поехали дальше. Компрессор. Открываем компрессор. Здесь же подавляется громкость низких частот, чтобы поднимались верхние. Чтобы мой голос... Я даже говорю потихоньку, меня слышно. Я говорю потихоньку, меня слышно. Но я говорю тихо. Но при этом, записывается. Вот, там можете отрегулировать некоторые настройки для того, чтобы ваш тихий голос был слышен. Дальше, мультибенд компрессор. Опять же, от фильтра. Он поднимает те низкие частоты, которые, не дают все. Это шум идет. Шум, который мы подавили в самом конце. Опять же, показываю. Это шумоподавление под цифрой 2. Оно это все снижает, но при этом мой голос еще здесь. Поехали дальше. Лимитер. Лимитер, он предназначен для того, чтобы пиковые части наши, которые я, вот именно если я буду орать я сейчас не буду вообще, но ни в коем случае, все будет отлично. Люфс в данном значении нормально, то бишь стриминга, вот, стриминг 18, могу 9 поставить, но тут маленько другое значение, видите, да, сами, вот, и здесь могу евро поставить, я уже за евро не дохожу, но при этом мой голос уже давится нормально, то бишь -3, когда я очень сильно, когда пикую, это все срезается, так что не переживайте, люфс в данном положении стриминга и стриминг плюс 9, он отличный. Поехали дальше. Я добавил реверб на голос, который даже незначителен. Сделал такие вот настройки, выбрал вот этот пресет, маленько подредактировал его.
здесь именно добавляется маленький легкий реверб. Сейчас вы поймете, я его сейчас буду добавлять. Вы охуеете. Вау! Ебать, что происходит? Ебать. Позицию я верну назад, чтобы никого не наказывать там. Вот такие штуки. Дальше. Экспандер. Сделал отношение максимальное. Для чего? Максимальное соотношение, это прям, чтобы он максимально срабатывал на то, что вы делаете. Атаку на единицу миллисекунд. Релиз больше ничего не трогал, короче. Может быть, потрогал еще порог срабатывания на 41 децибел. Можно было бы сделать и на 44. Но оставляю так. И шумоподавление в конце, которое в первоначально я поставил. Здесь одно, именно спех. Здесь же я выбрал RN Noise, более высокое качество. Он прям полностью подавляет весь шум. Вот таким макаром вы настроили голос на самом низкопрофильном, блять, я даже не знаю, как сейчас сказать. В общем, на своем микрофоне. Если у вас есть какой-то бодрый микрофон, я не могу его продегустировать, я говорю на самом низкопрофильном, вот, который идет именно запись просто с обычной веб-камеры. Я считаю, это нормальная запись. Все отлично работает, все отлично показывает. Ребят, данный голос сейчас без обработок. Я говорю о том, что можно настроить все-таки голос в OBS с микрофона, который идет от веб-камеры. Если у вас нет другого оборудования, и оно очень дорогое. Вот, OBS, который захватывает абсолютно все. Я включаю все. И вот мой голос уже с обработкой. Я считаю, это для такого микрофона, который идет с веб-камеры, это вообще отлично. Во-первых, слышны высокие частоты. Может быть, где-то реверба не хватает. Все настраиваемо. Все вы можете настроить под себя. Поэтому меня сейчас это устраивает. Можно сказать, на попыхах быстренько для вас сделал то, что невозможно для веб-камеры за 600 рублей. Надеюсь, данное видео вам понравилось и вы также настроили хорошо микрофон с веб-камеры. Если это данное видео вам помогло, то ставим лайк. Если же нет, то ставим дизлайк. Вот. Поскольку все настройки, которые я вам показал, это лично мои. Я их сделал быстренько, для того, чтобы вам показать, что можно сделать именно с обычной веб-камерой и какое звучание можно получить с обычного микрофона из веб-камеры. Думаю, вам данное видео понравилось. Так что всем пока и всем хорошего настроения. Не забываем также подписываться, оставлять комментарии, оформлять колокольчик. Вот. Ну а мы закругляемся, и я всем говорю пока. Всем хорошего настроения, всем пока. Берегите друг друга.